Стой там. Ну, куда она? В какую сторону? Это первое упражнение, мы сразу же подкрепляем. Следующее упражнение – перехват. Пресс. Пресс. Держи собаку. Держи и делай пресс. Есть. Нет, все равно. Так интересно, планки выехала. Перехват. Перехват. Okay, come press. Пресс. Сидеть. Okay, perfect reinforcement. Подкрепи. 2 fingers in the spike. 2 пальца на струге ошейник. Say stay and go away. Дай команду оставаться на месте и уйди. Let. Stay. Sit. Go away. Sit. Go away. И отходи. No. Go. Come. Подходи. Press. Пресс. Let's say sit. Команда сидеть. Say blitz. Бежать. Head up. Голову вверх. Down. Руку. No compulsion. Без принуждения. Правую руку на руках. Дестабилизированного. When he goes in, now he goes in, now I open. Когда он наступает, я открываюсь. One more time, when he goes in. А еще раз, когда он подходит, Yeah, okay, that's it. Come press. делай пресс. Sit. Бежать. Вся рука. Дай. Один раз. Раз, два, три, 4, 5. Новый приказ оставаться на месте. No. Я просто как бы нас подключил, как бы не видишь, что не один состав. Просто я просто не знаю, сказала про не знаю, что не сказала. Я Hey. Гладишь по спине. Открытое положение. The spike. Leash on the spike. Переставь поводок на струге ошейника. Go. Let's. No. Open. И открытое положение. Very nice. Marking. Лай.
Команда сидеть. Hey! Без. Возьми за поводок. No! Jetzt! No. Wait, easy. This. Вот так. Say out. Команда дай. Out. Out! One more time. Еще раз. Out, tak. Out! Send it! Отправляй. Here! Ко мне. Open! Открытое. Open! Открытое положение. Open! And breathe. Похвали. Breathe here. Ah, fine. Дай. Hey! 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 And now! Here! Finish. Все. Okay. Без. And go. Уходи. He was right. He shall press before he goes. Сначала должен быть пресс. Okay, but the rest was nice. Но остальное все было хорошо. Now you see a lot of action, Вы видели много действия, but you see what is in there. но вы видели, что было в этом действии. Very simple rules. Очень простые правила. So we take the next one. А следующую собаку. Do you see the upcoming of the drive in this dog in 3 days? Вы увидели, насколько увеличился драйв и мотивация этой собаки за эти 3 дня. Even the attack becomes quite a good picture already after 3 И days. даже training. атака стала гораздо лучше за эти дни. 2 weeks and he's an arrow. А через 2 недели все будет вообще идеально. Still in the arm. He's still at the arm. Все еще держит в руках. The dog with lots of gray, with high intensity and lots of green and a good balance У between собаки было both. много серого, высокая интенсивность, много зеленого и хороший баланс между зеленым и серым. This is exactly what we in our RSV 2000 work out in the talent research. Это именно то, что мы проводим на исследовании талантливости в RSV 2000. It's exactly this work. Мы проводим вот такую работу, We get an answer, where is the threshold for gray? а мы Where is the находим threshold порог for green? серого и порог зеленого. Does it channel gray and green? Смотрим, как хорошо собака направляет энергию из зеленого в серый, How much gray, how much green? сколько у нее серого, сколько зеленого. And what about when green comes with technique? И что происходит, когда зеленое сочетается с техникой, And how does the dog attack? а также как нападает собака. And these are the answers if the dog has talent or not talent. А так мы получаем ответ на вопрос, есть ли у собаки талант или нет. And you get the same answer with 6 months, with 1 year, with 2 years and with 8 years. Такой ответ мы получаем с собакой годовалой, двухгодовалой, 10-годовалой, любого возраста. And if we make standardization of training, you can compare it. It's no problem. И благодаря введению стандартизации дрессировки мы можем сравнивать собак друг с другом. Then you can make, if you can compare, you can make a good selection. Если можно сравнить собак на одинаковом уровне, то можно отобрать лучшую собаку. And you can keep the important things for a
working dog in the breed. Таким образом, лучшие рабочие качества можно сохранить в породе.